Я очень недоволен игрой своей команды. Сейчас будет серьезный разговор. То, как, я не знаю, что на них подействовало, там большой зал. Но они с первой минуты мандраж поймали, и до последней играли не в свой баскетбол, перепуганные бегали. Не знаю, чем это объяснить, но такая игра это абсолютно не наша. Регулярным две игры мы выиграли спокойно, уверенно играли и последние игры, и трени... Ну, я, у меня нет слова от такой игры. Серьезный соперник. У нас две игры были в чемпионате. Мы с ними, в принципе, до самого конца играли очко в очко, и победитель определялся в концовке. Поэтому думаю, что если мы справимся вот с тем волнением или чем, что сегодня было, и сыграем свою игру, то две равных команды, думаю. Кто будет более сладнокровный, тот и выиграет. Ну, наверняка первая игра, игра на вылет, которая много решает. Стартовая игра, игровое волнение, много чего не получилось, но в то же время за счет, может быть, командных действий, где-то личной самоотдачи, мы все-таки победили. Будем надеяться, завтра у нас не будет таких глупых ошибок, может быть, нам будет легче. Но мы надеемся на позитивный результат, конечно. Но мы две встречи провели с ними по ходу сезона. Две встречи проиграли. Можно сказать, в упорной борьбе. На выезде мы проиграли пять очков, дома всего лишь одно. Или два. Я не буду. Причем в двух овертаймах. Ну, нам по силам бороться, я думаю, с ними. У них хорошая, интересная команда. Я думаю, завтра будет интересно всем и им и нам.